Добрый день, друзья! С вами программа «На высоте». Крымская столица на заре своего существования. Первые гости российской Тавриды, новый город и Ак-мечеть, события и нравы, иностранные путешественники и шпионы. Об этом и не только. Сегодня мы будем говорить с кандидатом исторических наук Никитой Храпуновым. Симферополь глазами иностранных путешественников. Не секрет, что конец 18-го, начало 19 века Крым вообще посещали очень много иностранцев. И рано или поздно им приходилось оказываться здесь и встречаться с самим губернатором. Почему для путешественника нужно было встретиться с губернатором? Дело в том, что путешествие требовало, так сказать, документального оформления. В то время ездили, как вы понимаете, на лошадях. Этих лошадей надо было где-то брать. Существовала специальная повинность, наложенная на крымских татар, которые были обязаны поставлять лошадей путешественникам. Но чтобы получить этих лошадей, путешественник должен был взять у губернатора так называемый фирман или подорожную, то есть документ, в котором определялся его маршрут и в котором крымским татарам предписывалось поставлять путешественнику лошадей, за что они в свою очередь получали деньги. Им платили обычно по 2 копейки за версту с лошади. Помимо этого, в Симферополе надо было обменять деньги. Дело в том, что крымские татары в первые российские годы отказывались принимать российскую валюту. Среди них ходили только турецкие деньги. Поэтому в Симферополе надо было совершить вот этот вот самый обмен валют. То есть это была уже часть Российской империи, да. При этом российские деньги здесь не ходили у татар. Да, они отказывались брать эти деньги по каким-то своим причинам. Сегодня мы говорим о Симферополе глазами иностранных путешественников. Что они тогда писали о городе? И вообще, насколько сегодня для нас эти записки важны? Что они нам могут рассказать? О чем они нам могут рассказать? Смотрите, тут важно вот что понимать. В культуре Запада, то есть Англии, Франции, Германии, путешествие играет совершенно другую роль по сравнению с нашей, с русской культурой. Это происходит потому, что на Западе путешествие традиционно считалось чем-то вроде познания. Оно всегда связано с познанием, с развитием личности, с обучением и с образованием. Еще в начале 17 века выдающийся английский философ, историк и политик Фрэнсис Бэкон написал такое эссе о путешествии, в котором он сформулировал идею путешествия как поиска знания. Он писал о том, что всякий путешественник обязан вести дневник, в который он должен записывать свои впечатления от того, что он видит. Он писал о том, что путешественник должен интересоваться новыми странами, что он обязан посещать там дворцы правителей, судебные какие-то места, изучать, как работает экономика в других странах, смотреть какие-то диковинки, музеи и так далее. А также изучать обычаи других народов. Но не для того, чтобы забыть обычаи своей родины, но наоборот, чтобы обогатить их тем лучшим, что можно увидеть в дальних краях. Так возникла идея путешествия как поиска знания. В XVIII веке путешествия стали считать важнейшим способом формирования личности. Предполагалось, что школа и университет дают человеку теоретические знания, а поездка по дальним странам дает знания практические. И что всякий человек, у которого, конечно, есть для этого деньги и возможности, просто обязан отправиться в большое образовательное путешествие, которое англичане называли выражением «Grand Tour». И после того, как Крым присоединили к России, он стал одним из важных элементов вот этого английского образовательного путешествия, этого английского гранд-тура. Потому что здесь, в Крыму, можно было увидеть на небольшом клочке земли представителей разных народов. И русских, и крымских татар, и армян, и караимов, и евреев, и немцев, и бог знает кого еще. Вот вы сказали, что, понятно, путешественники приезжали в Крым, и они отправлялись в самые разные уголки, да, разные города, на побережье. Вот какую роль в их путешествиях занимал именно Симферополь? Что они писали о Симферополе? Вот, как мы уже говорили, Симферополь – это место, где находится резиденция губернатора. Поэтому, значит, здесь встречались с губернатором и с другими разными людьми, важными. Например, такой был армянин Минас Бжишкян, он приезжал в Симферополь в 1825 году. Он вот здесь встречался в губернаторском доме с российским императором Александром I.
Так получилось, что Александр I совершал тогда путешествие по Крыму, и он захотел увидеть ученого-армянина, пригласил его сюда. Вот на этом месте стоял дом губернатора, в котором Минас Бешкян встречался с Александром I. И это, надо сказать, была последняя поездка русского императора. Он через несколько недель умер, он простудился в Крыму. То есть незадолго до смерти Да. именно здесь он встречался, Да, да? да, вот на этом месте стоял дом небольшой, резиденция губернатора. Вот здесь была возможность встретиться с русским императором. Кроме того, в Симферополе жили многие другие важные люди. Например, такой англичанин Эбенезер Хендерсон, он был миссионер, который прибыл в 1821 году в Крым, желая распространять здесь Библии среди крымских татар и караимов. Он в Симферополе встречался с важными людьми, например, с генералом Кая Бей Балатуковым. Это первый генерал крымский татарин, герой войны с Наполеоном. Вот в Симферополе можно было встретиться с таким необычным человеком. Тот же Хендерсон встречался здесь с симферопольским губернатором Жигулиным. Ну, имя Жигулина нам сейчас всем известно по микрорайону Жигулина-Роща, которая строится на севере Симферополя. Он так называется, потому что там было как раз имение, поместье этого Семена Семеновича Жигулина. Семен Семенович Жигулин был президентом Таврического библейского общества, которое распространяло Библию. Вот с ним встречался Эбенезер Хендерсон. То есть вот воспоминания о вот таких вот встречах с важными людьми играют важную роль в записках путешественников о пребывании в Симферополе. Как они выделяли Симферополь или наоборот, среди других городов Крыма? Они писали, что Симферополь состоит как бы из двух частей. Одна часть – это старый татарский город Акмечеть, который они воспринимали иногда с ужасом. Например, француз Габриэль де Кастильно писал, что старый город ему больше напоминает белые клетки, в которых держат умалишенных. Он не понял вот эту восточную архитектуру, испугался. А на контрасте со старым городом описывали новый город, который строился по регулярному плану, с широкими улицами, пересекавшимися под прямыми углами, где были европейские здания. Вот эти две части Симферополя, их удивляли, как контраст старого и нового, востока и запада. А очень удивляло путешественников, что в Симферополе живут самые разные люди, представители самых разных народов. Например, французский иммигрант Поль Гибаль с изумлением писал о том, что в Симферополе русские лавки перемешаны с татарскими. И когда колокольным звоном созывают на молитву православных, одновременно муэдзин с вершины минарета мечети созывает правоверных к намазу. И он пишет, что удивительно, что весь облик Симферополя – это облик дружбы народов, тех двух народов, которые еще недавно были кровными врагами. Нередко мелькает информация, что именно в тот период, конец 18-го, начало 19 века, среди путешественников было немало шпионов. Действительно, среди гостей Крыма были и непростые путешественники. Да, это правда, потому что это было время, когда еще не было такой узкой специализации, как сейчас. Многие путешественники были шпионами или секретными агентами своих правительств, которые собирали информацию о дальних странах. В частности, Крым после присоединения к России стал очень интересен на Западе. Для западных правительств было важно понять, что это за полуостров, какой тут экономический потенциал, какие тут живут люди, какие тут российские войска стоят. Одним из самых известных секретных агентов был француз Жильбер Ром, который приехал в Крым в 1786 году. Формально Ром считался гувернером, то есть наставником юного графа Павла Александровича Строганова, с которым они сюда приехали в образовательную поездку. Но в реальности, как имеются документы, свидетельствующие о том, что Ром был осведомителем французского правительства, он собирал сведения о Крыме, в частности, о войсках, которые здесь расквартированы, о принципах управления, о населении, сколько здесь вообще людей живут, о портах, о российском флоте и так далее. Кстати, интересно, что в Симферополе Жильбер Ром побывал тоже в губернаторском доме и видел там, видимо, то, что можно назвать первым крымским музеем. Он увидел там карту Крыма, какую-то выписку из древних авторов о Крыме, описание Крыма, составленное полковником Бальдани, а также коллекцию растений из крымских лесов, то есть разные виды растений из крымских лесов. То есть это вот такой своеобразный музей, кабинет редкостей у губернатора. Кроме того, Ром рассказывает, как они общались с губернатором крымским. Он не называет его по имени, но это, скорее всего, Василий Каховский. Так вот, он общался с этим губернатором на такую научную тему. Они обсуждали следы всемирного потопа в Крыму. Тогда было такое распространенное заблуждение, что некогда Крым находился под водой, и лишь вершины гор торчали над волнами. А люди плавали между этими островками на лодках. И вот то, что мы сейчас называем пещерными городами, такими как Мангуб, Чуфуткале, Эски-Кирмен, Тепе-Кирмен, вот эти вот все пещерные города, это как раз остались со времен всемирного потопа.
Это были, эти идеи основаны на преданиях крымских татар, на библейских каких-то представлениях. Вот эту важную животрепещущую тему Ром обсуждал с Каховским здесь. Никита Игоревич, мы находимся на достаточно знаковом для Симферополя месте. Именно здесь еще во время Крымского ханства были построены Александром Васильевичем Суворовым боевые такие воинские укрепления. Скажите, что стало с этим достаточно крупным таким масштабным сооружением в российскую эпоху? Дело в том, что в российскую эпоху эти укрепления утратили свое значение, потому что не от кого было уже обороняться. Поэтому они были заброшены и быстро пришли в негодность. А академик Палас, который в 1794 году впервые прибыл в Крым, пишет, что примерно посередине между Ак-мечетью и губернаторским домом находится редут, построенный Суворовым. Но редут разрушается, он размыт дождями, и на его месте было принято решение построить церковь. Иначе говоря, укрепления уже не имели смысла, и поэтому эту землю решили как-то использовать по-другому. Дело в том, что Симферополь вполне сознательно стали строить отдельно от Ак-мечети, в стороне от Ак-мечети. И вот центром, таким вот центром притяжения нового Симферополя должен был быть собор, который как раз и решили строить вот здесь вот на месте укреплений. А административный центр находился в доме губернатора, это немножко к северу, метров 200 отсюда. Что это за дом губернатора, не вполне понятно, он не сохранился. Есть предположение, вполне аргументированное, что это перестроенный путевой дворец Екатерины II. Но в 1796 году, как известно, Таврическую область ликвидировали, сын Екатерины II Павел I многие из начинаний своей матери, значит, зарубил. В частности, была ликвидирована Таврическая область, она была присоединена к Новороссийской губернии. Симферополь утратил столичный статус, соответственно, дом губернатора был превращен в казармы для солдат. И таким образом закончилась его история. Что из себя представляли вот эти вот земляные укрепления Суворова? Это уже было время, когда господствовала артиллерия. Поэтому эти укрепления, это, конечно, никакие не крепостные стены, они заглублены в землю, потому что надземные конструкции легко разрешаются артиллериями. Это так называемый редут. То есть это такие вот вкопанные в землю укрепления, огневые точки, там, ходы сообщения и так далее. Есть рисунки, планы этих укреплений, по которым можно их каким-то образом себе представить. Это был редут такой, возможность непосредственного нахождения здесь войск российских, или здесь велись какие-то боевые действия и так далее? Не-не-не, эта идея была такая. Суворов, насколько мы можем понять, он планировал создать несколько десятков укреплений по всему Крыму, как такие опорные пункты на случай либо вторжения османской армии, либо мятежей крымских татар против законного хана Шагенгирея. И вот одним из этих укреплений было построено здесь. Задача была контролировать, на самом деле, Ак-мечеть, чтобы в случае каких-то военных действий здесь можно было отбиться. Этот период, это первые годы, десятилетия нового города, Симферополя. Что об этом писали гости Крыма? Каким тогда был Симферополь? Он был строящимся городом. То есть еще он был больше в плане, чем в реальности на земле. Например, вот один из людей, которые сопровождали Екатерину II в ее путешествии на юг, австрийский император Иосиф II, пишет, что Симферополь находится в стороне от Ак-мечети. Здесь построено несколько красивых домов в европейском стиле, а также разбит небольшой английский сад. Это, видимо, то, что сейчас мы называем Екатерининским садом, видимо, на том самом месте. А город новый, его планировали строить по-европейски, это подчеркивают все путешественники. То есть он должен быть построен по регулярному плану, широкие улицы пересекаются под прямыми углами. И дома европейские, а не восточные. Один из путешественников, такой армянин Минас Бжишкян, который прибыл в Крым в 1825 году, уже пишет, что в Симферополе была даже гимназия для мальчиков. Именно в Симферополе. Уже в тот период была гимназия? Он пишет об этом, да. Он пишет об этом в своих мемуарах. Он пишет, что раз в неделю проходил именно в Симферополе, в этом регулярном европейском городе, базар. Он пишет о том, что дома здесь красивые, европейские. Вы немного уже сказали о том храме, который здесь планировали строить. Почему в итоге здесь его так и не построили? Или же его построили, и он не сохранился? Причина известная и традиционная в России. Называется казнократство. Очень подробно описал эту всю эпопею английский путешественник Роберт Лайл, который в начале 20-х годов XIX века все это наблюдал.
выглядело это так. Выделяется какая-то сумма денег на строительство церкви, собора во имя Александра Невского. Эти деньги расходуют, но стены как-то не растут. Выделяется следующая сумма денег, происходит еще какие-то, значит, освоения, стены строят, но достроить не успевают. Выделяется третья сумма денег, и все повторяется по новой. Как писал тот же Лайл, везде в Европе архитекторов ругают за то, что они не могут грамотно составить смету. Но только в России это принимает какие-то уже совсем комедийные оттенки. Так его строили этот собор вот здесь. Потом в какой-то момент вмешались события войны с Наполеоном, не до того стало. В итоге тут стоял такой полупостроенное, полуразрушенное здание этого собора. В какой-то момент стало ясно, что проще его снести и построить храм на новом месте. И тогда было принято решение вот это все разобрать, и новый собор построили там, где вот сейчас ведется строительство собора Александра Невского. Ну, я читал, что есть мнение, что приостановилось это строительство еще и потому, что тогда началась Отечественная война 812 года, и просто не было средств у государства. Да, и это тоже, конечно, способствовало, но если вот доверять путешественникам и вот этой всей компании, то казнократство сыграло немаловажную роль в процессе. Вот. И да, и тут важно сказать, что вот сейчас мы видим, как восстанавливается в кавычках собор Александра Невского. Надо сказать, что то, что мы видим сегодня, это здание очень сильно отличается от того храма, который был построен в начале XIX века. Прежнее здание было отнюдь не такое грандиозное, у него не было такого высоченного цокольного этажа, на котором сейчас подняли собор, у него не было вызолоченных куполов, не было вот этих всех построек, которые вокруг церкви возвели. Поскольку есть фотографии конца XIX века, мы можем хорошо себе представить, как выглядел собор. То есть то, что мы сейчас видим, это, конечно, не восстановление храма, это строительство другого, похожего на том же самом месте. И с тем же названием. Да, освященного в честь того же святого. Но на тот момент все равно это была крупнейшая православная церковь города, да? Да, да. И именно планировалось, что туда будет центром притяжения вот этого европейского Симферополя. То есть планировалось, что это вот такой именно самый городской центр, что город как бы будет группироваться вокруг него. Конец 18-го, начало 19 века. Как такового Симферополя, наверное, в градостроительном плане еще и не существовало. Вместе с тем Ак-мечеть, где мы сейчас находимся, этот район старого города, уже до тот момент 300 лет существовал. Что писали путешественники, иностранные путешественники о старом городе? Старый город их удивлял. Он казался им воплощением Востока, чего-то такого незнакомого, странного, загадочного. Их пугали вот эти узкие лабиринты улочек. Их пугала грязь на улицах. Они все как один подчеркивают, что здесь очень грязно. Вообще, надо сказать, что грязь считалась символом нецивилизованности. Вообще, путешественники, надо сказать, отмечают, что климат Симферополя очень плох. Им он совершенно не нравился. Считался, что он болезнетворный, что здесь легко подхватить лихорадку или малярию. Вот такой известный путешественник Эдвард Кларк, он в Крыму тяжело очень болел, чуть не умер. Его выходил профессор Палас в Симферополе в своем имении. Все пишут, что Симферополь находится в гиблом месте, вот по причине болезнетворного климата. Рекомендуют своим товарищам, например, не злоупотреблять жирной пищей или фруктами. А Реджинальд Хебер, такой английский поэт, писал о том, что если ночуете на открытом воздухе, лучше накрывать лицо марлей, чтобы не надышаться вот этими вредными испарениями. Кроме того, у путешественников пугал сам облик традиционного крымско-татарского жилища, потому что эти жилища, у них не было окон, которые выходят на улицу. То есть на улицу выходили глухие стены. Это их как бы пугало, удивляло, и поразмыслив, путешественники пришли к выводу о том, что это все из-за ревности, что татары настолько ревнивы, что не хотят, чтобы их женщин кто-то увидел, поэтому и окон на улицу не делают. Такой французский эмигрант Поль Гибаль рассказывает по этому поводу анекдот про одного английского слугу, который очень хотел увидеть лица татарок, но не знал, как это сделать. Тогда он стал копировать их привычки. То есть при виде татарских женщин он тоже закрывал лицо, убегал, прятался от них и добился того, что те заинтересовались, почему он так себя ведет. Значит, потом его окружили, потребовали объяснений, а в результате он смог увидеть их лица. Кроме того, привлекали путешественников базар. В Симферополе был базар, такой яркий, пестрый, восточный. Очень им было интересно наблюдать вот эту толпу на базаре. Они описывали разные товары, которыми торговали
на этом рынке. Например, Габриэль де Кастельно писал, что здесь можно купить лучший в Крыму хлеб и самую отборную баранину. Кроме того, продавались разного рода фрукты, продавалось большое количество изделий из кожи. Вообще изделия из кожи – это такое традиционное крымско-татарское ремесло. Английский путешественник Роберт Лайл, например, накупил себе сапог разноцветных в Симферопольском базаре, не мог удержаться. Кроме того, в Симферополе продавалась, так сказать, местная продукция. Вот французский секретный агент Жильбер Ром пишет, что в Симферополе делали особое сукно, а недалеко от Симферополя было месторождение кила. Кил – это сукновальная глина, которой в те времена женщины мыли волосы, потому что она мылится. Вот этот кил это тоже можно было купить на Симферопольском базаре. Может быть, какие-то случаи интересные, которые описывали путешественники о Симферополе того времени? Ну, они описывают всякие встречи, которые вот у них бывали на улицах, например. Рассказывают о том, как вот этих живописных восточных фигурах, которые они встречали на улицах. Потом их очень интересовало, например, такой обычай восточный кофеин. Уже в Европе к тому времени знали и кофе, и табак, но сама специальная восточная кофейня была, конечно, неизвестна, поэтому многие путешественники с интересом ходили в эти симферопольские кофейни и описывали их обстановку такую экзотическую. В частности, тот же Роберт Лайл рассказал, как он ходил, значит, в кофейню, что кофейня представляла из себя такой зал низкий, разделенный деревянными перегородками на 4 как бы секции. В каждой секции посреди стоял низенький стол, на нем жаровня с углями, ну, холодно просто было, не было никакого другого отопления, таким образом люди грелись на этих углях. И, значит, вокруг этих жаровин сидели греки и крымские татары, курили трубки, курили кальян, пили кофе. Кроме того, мы знаем, что, по словам других путешественников, что также в такую кофейню могли угостить кумысом, например. Лайл описывает, что одновременно играла не музыкальная музыка, которая ему не понравилась. Восточные музыканты играли на скрипках и цимбалах. И, в общем, ему как-то не понравились звуки этой музыки, но владельцев кофейни они вполне устраивали. Да, рыночная площадь была местом не только торговли, но и местом исполнения наказаний. Одно из описаний очень ярких принадлежит Джеймсу Вебстеру. Вебстер – это английский юрист молодой, который, закончив обучение в Лондоне, отправился в длительное путешествие по Востоку и, в частности, побывал в Крыму. Он описывает сцену наказания именно в Симферополе на рыночной площади, сцену порки. Тут надо сказать, что телесные наказания в воображении людей Запада считались свойством Восточной Европы. Считалось, что только на Востоке люди такие жестокие, и что они склонны к разного рода формам насилия. Мы, конечно, не будем говорить о том, что телесные наказания в английских школах отменили всего лишь в конце 20 века. У себя они не видели никаких проблем, считали, что вот к насилию склонны люди восточные. Поэтому вот Вебстер был глубоко шокирован. Он описывает страшную фигуру палача в черной одежде с длинными волосами, описывает доску, которой приковывали преступника, и описывает этот самый хлыст длиной там, в метр, которым палач наносил удары этому несчастному, который был приговорен к такого рода наказанию. Причем, поразмыслив, Вебстер, значит, делает следующий вывод. Он говорит, что, смотрите, вот я был свидетелем того, как вот порке подвергали нескольких человек, которые были виновны в том, что они пытались бежать из тюрьмы и убили священника. Конечно, у нас в Англии их бы приговорили к смертной казни. Но в некотором смысле порка, при всей ее жестокости, она в некотором смысле более гуманная. Потому что человек, когда он оправится от ран, он сможет подумать над своим поведением и изменить собственную жизнь. И это была публичная порка, да? Публичная, это на центральной площади города, да? Да, на рыночной площади, да, в старом городе стояли солдаты, которые оттесняли толпу, не давали ей нахлынуть. Люди собирались на это посмотреть. Но это вполне нормально, потому что время жестокое. 18-19 века в том же Лондоне, например, любимое развлечение – это осмотр публичных казней. То есть это во всем мире так было. Это просто другой уровень жестокости, нам непривычный. Я бы для заключения, я могу, например, рассказать такую историю. Как мы уже с вами говорили, многие путешественники одновременно были шпионами. В частности, Франция очень любила использовать путешественников для нужд шпионажа. Мы уже говорили о Жильбере Ромме, который работал
осведомителем французской разведки. Второй такой же человек назывался Жан Рюйи, он в 1803 году приезжал в Крым, потому что Наполеон в это время хотел узнать, как будут себя вести крымские татары в случае, если Франция начнет войну с Россией. Поднимут ли они восстание в тылу императора Александра? Для этого сюда был отправлен молодой француз Жан Рюйи, который много тут чего исследовал. Он, кстати, про Симферополь тоже оставил кое-какие сведения. В частности, написал, что здесь находятся 2 батальона русских войск. Он беседовал с представителями лидеров крымских татар вот на тему возможной поддержки Наполеона, узнавал у них обиды, которые чинили им российские власти и так далее, и так далее. Это кажется немножко смешным и наивным, но на самом деле сейчас опубликованы многие документы, которые хранились в архиве у Наполеона. И оказалось, что французский лидер вполне серьезно рассматривал возможность, значит, нападения на Крым и отделения Крыма от России в случае успешной войны. В частности, один из его советников, польский генерал Михаил Сокольницкий, который возглавлял всю разведку во время русской кампании Наполеона, он придумал следующий план. Он придумал, что надо на западных границах России создать целую сеть полунезависимых государств под французским контролем, которые были бы барьером между Россией и Францией. И вот одно из этих государств он хотел создать из крымских татар и запорожских казаков. Причем объединить их в одну нацию и сделать так, чтобы эти люди были, так сказать, проводниками западных ценностей на диком русском Востоке. Он написал, что вот в своей докладной записке он пишет, что, к сожалению, прекрасное имя Таврида обесчещено презренной женщиной-узурпатором. Это он имеет в виду Екатерину II. Поэтому надо назвать эту новую замечательную страну из татар и казаков в честь ее создателя Наполеонидой. Ну вот, правда, Наполеон почему-то не стал реализовывать этот полезный план. Таким образом, записки путешественников в частности свидетельствуют о том, что вот западные державы традиционно испытывали интерес к Крыму и всячески пытались его от России оторвать. Друзья, наша программа подошла к концу. Сегодня со мной на высоте был Никита Храпунов, кандидат исторических наук. В наших следующих программах мы расскажем о других не менее интересных страницах истории Симферополя. А я прощаюсь с вами. Всего доброго. Любите наш город. До встречи.